Я вспоминаю, вижу, как во сне, мне где-то лет 14-15. Я лед колю и убираю снег. Кричат девчата: "Нечель что заняться? Айда опять по улицам гулять. Брось, все само растает". Слышу смех, но лед колю и убираю снег, и, улыбаясь, отвечаю: "Девчата, так хочется помочь весне красне, до воскресенья вербного прибраться". Вот и у нас такая погода сегодня, 24 апреля.